знакомая. Быстренько. Оглянитесь, те, кто рядом со мной. Красиво? Нет, я не бегаю, просто я сама восхищаюсь и... Сантьяго де Компостела. Через Португалию идет два пути, один по побережью, другой по глубинке. А синяя, голубая – это Фатима. Желтая – паломнический центр с X века, а синий – это с первой половины. Человек, у которого с мозгами плохо, растворил, наверное, в портвейне. Он, когда мы стояли около одного памятника, он подошел, миллионеры были одна пара. И говорят, не покупайте портвейн, дешевле 5 евро, от него изжога. Правда? Вот, здесь даже видно, как вот, знаете, такими крюками вот так вот подъемник, кто-то крутил барабан, да, чтобы поднимать. Вот, это вот такой вот старый плохо видно, но здесь выходит на верхний ярус моста выше первого. Вам видно, что вот там мост? Но пока непонятно, что сколько, когда увидим, вам будет понятно. Viena gāja iela un otra automašīna.
Второй этаж, башню. И как вы думаете, когда это случилось? Ладно, не буду мучить. Или ответите? На что похоже? Не ответим. Просто когда-то мне говорят, что 18 год, 19 год, 20 год. Вот эта институция, вот это офис, да? Университет, вот это. А раньше, я же говорила, монастырь на монастыре. И вот этому зданию повезло два раза. Уже упоминала я, что как финансовый проект не удался, многие здания были... Именно здесь мы стучали по цилиндру. То есть мы вот знаете, вот... Ладно, а культурные ребята. Забираем. Вот я прошу внимательно.
профессиональная деформация. Я бывает книгу прочитаю, вот давно-давно купила, сюжет не помню, ну, не вечно вот так. Вспоминаю только то, что касается моих, чтобы вам что-то сказать. Вот не только маленький вот, но был большим оптимистом и всегда улыбался. Улыбался даже когда боль подступала. А уж когда боль отступала, он, как говорится, смеялся до упаду. Для нас, для жителей города, я делюсь этим знанием, да, с вами, это два важных жизненных урока. Первый, с улыбкой всегда видно. Хуан Менеш дарит городу вот такие скульптурные композиции. Да, очень хорошо. Да? Да, очень хорошо. 50-е годы построили, это как раз вот Салазар во всем своем расцвете. Он еще поначалу был не таким жестким, не таким, скажем так. Четыре скульптуры на таких дальше растет платан, где нет, прививали, и вот получились такие интересные деревья. Начало второй половины 18 века, 75 метров высоты, есть 55 ступенек. Люблю пошутить, кто хочет пойти посмотреть со свои деньги наверх. Кто-то с меня, нет, сейчас никто не пойдет. Я говорю, что и не стоит, и не стоит.